Здравствуйте, мои хорошие! Сегодня мы будем готовить настой из овса. От чего он помогает, я расскажу в описании под видео. Нам понадобится 200 грамм овса. Покупайте, пожалуйста, его у фермеров. В магазине и в аптеке не подойдет. Его нужно промыть 2-3 раза в теплой воде. Для вкуса и для витаминов мы возьмем сухофрукты, примерно 200-250 грамм. Промыть их нужно в холодной кипяченой воде 2 раза. Сахар грамм 200. Можно меньше, можно без него. Холодная сырая вода. Можно родниковую, можно из-под крана. 5 литров в 7-литровой кастрюле. Высыпаем сюда овес. И ставим все это дело на огонь до закипания. Как только закипит, делать огонь потише. Овес закипел. Опустился вниз. Сейчас я сделаю огонь потише. Кипение у нас остановилось. Теперь мы засекаем таймер на 1,5 часа. Чуть-чуть прикрываем крышкой и следим, чтобы наш настой не закипел. Он должен париться 1,5 часа. Прошло 1,5 часа. Теперь я высыпаю сухофрукты, сахар, и все это у меня настаиваться будет еще минут 40. Опять прикрываю крышкой. Прошло 40 минут. Сухофрукты распарились. Они даже не кипели, они просто грелись. Теперь я все это оставлю на ночь, чтобы настоялось. А утром я процежу. Мои хорошие, прошло 7 часов. Теперь настой можно процедить. Я процеживаю через мелкое ситечко. Готов настой на овсе. Теперь будем пить и лечиться. Вкусно и недорого. А сухофрукты не выбрасывайте. Из них можно сделать вкусную начинку для пирогов.